Немецкие ученые доказали, чересчур здоровый образ жизни – путь в могилу. А вот лень – это залог здоровья. Пофигисты и бездельники могут торжествовать. Они проживут дольше тех, кто рвет жилы в спортзале. Лень не зря называют матушкой. Она заботится о нас не хуже родной матери. Сибариты и лентяи имеют более устойчивую психику. Они не надрываются из последних сил, чтобы взять штурмом очередную ступеньку карьерной лестницы или на всю катушку использовать абонемент в спортзал. И в итоге живут дольше.